Тик, подергивание, нервное покашливание– это сигнал. Внутри скопилось много напряжения, страха, эмоций. Обычно такие симптомы отражают ощущение, что вы находитесь под чьим-то пристальным вниманием. Беспокойство и страх заставляют двигаться. Вы как будто все время от чего-то бежите и не можете остановиться. Стоп! Вы не сломаны, вы просто устали жить в режиме выживания. Пора выбирать другие мысли. Я в безопасности. Жизнь течет ровно и размеренно. Я все успеваю. Я в гармонии с собой и с жизнью. С этого начинается исцеление.